нас Шерлок вышел бабушке помогать. Бабушка вот у нас с лопатой, а Шерлок помогает. Так, это пусть я возьму. Шерлок, Я возьму ты вышел помогать? лопатку. Ну-ка, что там? Где она у меня? Ой, где-то была. Что там это? Шерлок, помощник мамин. Он вышел нам помогать. Да? Ты помогаешь? Бабушка вон копает. Не видишь лопатку нигде? Нет, мам. Да, и Шерлок помогает. Помогает. Вот помощник, он какой хороший. Вот смотри, какой цветок. Ага. Ну да. Шерри. Че, будешь помогать бабушке копать цветы? А? Красавчик. Красавчик. Наверное, я тебе эту могу вот отдать уже. Вот, я же это все забрала. Ага. Опа, ведро. Пошли. Пойдем. Пошли, помощник. Пошли, Шерлок. Пошли. Пошли, пошли, пошли. Шерри. Пошли. Плохо вспомнил. Вот она. Серый, серый. Холодная земля, наверное, что это. Серый, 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 серый. Серый, серый, серый. Кот. Че, все, нагулялся? Домой уже идешь? Ты домой уже пошел? Шерлок. Шерлок. Все, ты домой уже? Все? Маленький остался, но Там Макс дома, Шерри. там тюльпаны должны быть. Полосатый хвост. Какой же ты британец с полосатым хвостом? Вискас. Все-таки от мамки тебе вискас достался. Все, нагулялся. Мухи там, да? Шерри, хорошо на солнышке? Охотник. Птички еще, да? Кто там? Мухи? Мухи? И птички чирикают, да? Шерри. Шерлок. Пошли. Шерлок. Шерлок. Пошли. Кто там? А? Муха? Опа. Никак, да? Никак ее не поймаешь. Никак их не поймаешь, да, Шерри? Шерлок ловит мух.
Шерлок, ты мух ловишь? Куда ты пошел? А? Все, ты домой? Шерри, что там, Макс ходит? Макс там, да? Туда нельзя. Шерлок, туда нельзя. Что там, Макс? Шерри, не лезь к нему. Пошел обследовать территории. Кукусь. Там собак. Вот он. А чё? Я их снимаю. Вот засранец маленький. Шерлок, понравилось тебе гулять? А? Шерри, тебе понравилось гулять? Трус маленький. Все интересно. Ах, какие там цветочки. Какие там цветочки. Какие там цветочки, Шерлок. Прячешься? Боишься Макса? Боишься? Боишься его. Ну что? Чего нарываешься? Чего нарываешься? Птички там, да? Птички тебя дразнят опять? Птички дразнятся? Макс там? Макс? Макс там? Макс тебе не интересен? Да? Да, Макс? Не нарывайся на него. Зачем ты к нему лезешь?
Ку-ку. Че, Макс, интересный кот? Елочка колючая, да, Шерлок? Не облизывай его. Макс на солнышке сидит, греется. Ух ты! Травка. Интересно? Ты боишься, да? Шерлок. Шерри. Шерри, ты что застыл? Пошли? Пошли дальше? Пошли. Пошли, Шерри. Пошли. Шерлок, пошли. Шерри. Шерлок. Шерлок. Так интересно там, да? Пошли. Пошли. Шерри. Пошли. Иди сюда. Шерлок. Иди сюда.